Черная редька. Это эффективное средство от кашля. Отрезаем низ редьки, чтобы она хорошо стояла. И вверх. И нарезаем сердцевину, чтобы туда налить меда. Редька даст сок, и вот этот сок будем принимать от кашля. Вот сделали углубление. Углубление заполняем медом. До самого верха не нужно заполнять, потому что редька даст сок. Вот так вот мы заполнили, ставим в тарелку и закрываем крышечкой. На следующий день можно принимать по 1 столовой ложке взрослым и по 1 чайной ложке детям. Очень хорошее средство от кашля. За 5 дней вы избавитесь от кашля. Кому понравилась информация, подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. До новых встреч!